Привет, друзья! Я тут одна, батя куда-то делся. Я тут на этом поляне, значит, не знаю, что теперь делать. Эй, ты что ты врешь? Не верьте ей, гляньте на ее рожу. Все она врет, блин, вот брехло. Я тут рядом, эй, иди рыбу. Короче, друзья, привет. Ей вообще не верьте. Она, блин, врет постоянно. Короче, угадайте, где я. Блин, не угадайте. Давайте. Сейчас я сниму телефон, покажу вам, а вы попробуйте угадать. Должны, кстати, угадать. Итак, друзья, вот берег. А, ни о чем не говорит. Не узнаете? Ласточка моя. Смотрите, деревья. А? Нет? Кстати, тут, короче, лавочка. Сделал кто-то лавочку. Там типа скамеечки. Тут я уже расположился. Стол. Палаточка моя. Куча вещей всяких, блин. Как обычно. Кстати, засрали, блин, полянку. Пойдемте, покажу кое-что. Помните, я курицу ловил? Так вот, в подтверждение того, что здесь, блин, куча бешеных этих куриц, не бешеных, диких. Смотрите, вот они яйца откладывают, блин, кругом. А, давайте раздавим одну. А, так они еще откладывают, смотрите, вареные. Что за курица странные, блин. Короче, смотрите, полянка, видите, мусор. Представляете? Ну вот, смотрите, поляна. Вот он, выход на берег, стол там мой. И вот туалетная бумага. Туалетная бумага, стаканчики, там что-то какие-то пакетики, все дела. Говнишко. Представляете, люди какие? Они здесь сидят, там же и срут прям. Прям вот под носом у себя. Помидор тухлый, блин, сосиски какие-то. Короче, не угадали пока? Смотрите, сейчас покажу, точно угадайте. Жулька, а ну где пляж? Где твой любимый пляж? Пошли быстро, пойдем, вперед, вперед, Жулька. А, узнаете, как Жулька бегает? Это ее любимый пляж. Смотрите. Ай, красотища. Блин, как же этот пляж мне нравится. Вот этот обрыв, узнаете? Пойдемте посмотрим, кто в норке живет. Вот. Эй, привет. Меня Олег зовут. Выходи, познакомимся. Тишина. Ладно, если что, подходи, я тут рядом на поляне. Короче, помните пляжик? Узнали? Да-да-да, друзья, это та старая полянка. Мне вот эта вот трава сухая нравится. Еще с детства я в лагере был в Геленджике. И там постоянно такая тут трава есть сухая. И мне так нравилось по ней ходить, короче, ее топчешь, а оттуда бабочки, кузнечики вылетают, там всякие улитки, короче, сидят на ней. Так прикольно, и запах такой, знаете, сено, не сено, непонятно. Пойдемте до Амазонки, короче, пройдемся. Вот она, Амазоночка моя. Родненькая ты моя, как я по тебе соскучился. Где вы там, анаконды, крокодилы? Вылазьте, я хоть, блин, посмотрю на вас, поздороваемся. Жулечек, ты как? Видел улыбаться? Жулька? Она тоже рада, на этой поляне радуется. Я вам говорю, я ее высадил с лодки, она тут бегала, как угорелая, блин, поэтому по всей поляне, по бережку, потому. Короче, тоже кайфует собака. Слушай, блин, запала эта поляна, и все, я прям не могу. Блин, мне тянет на эту поляну, и все. Я представляю, когда я уже сколько, 2 раза я, получается, был. Я представляю, короче, как я тут, вспоминаю, точнее, как я тут отдыхал, как тут классно было. Все дела. Ёп, я вам говорил, тут, блин, дикая природа, дичайшая, короче. Медведи тут, блин. Есть, сейчас я вам покажу подтверждение, что тут, блядь, медведи дикие. Блин,
Это ж опасно. Короче, кто брезгливый, лучше отвернитесь. Потому что говнишка Михуила тут нагадил, гад. Покажу вам говнишко, как у ростовского Миши говнишко выглядит. Надо аккуратнее, блин, тут медведи. Как приготовились, смотрите. Правда, знаете, что странно? Какого хрена он жопу бумагой подтирает? Жулька пока его не унюхала. Жуля, если что, нападай. Я тоже следом, блин, если что, помогу. Колючий, остров дикий. Там куриные яйца, не дикие. Тут медведь говнишко оставил. Я охренею, как я ночевать-то буду здесь? Мне сейчас предстоит шашлык жарить. Вот эту хрень хотел сначала выкинуть нафиг отсюда. Ну, тут вот, смотрите, проход прям к воде. Вот, и это стоит. А потом так подумал, гляньте, как она прикольно выглядит. Сел вот сюда, на эту хрень, жопой. Кладец что-нибудь положил там, я не знаю, что там тебе надо. И сидишь вот туда, смотришь. У тебя тут спиннинги стоят, раз, два. А, я ж, короче, еще снасти купил. Так что, блин, сегодня рыбалка будет, я вам серьезно говорю, блин. Я сегодня точно какую-нибудь хрень, блин, вытащу килограмм на 20, на 30, это точно. Короче, все, давайте, ждите. Друзья, блин, я вам самое главное не показал же, елки-палки. Короче, я когда охотился на курицу, я лук бросил, короче. А тот, кто здесь был, гляньте, они его, короче, поставили, вот он стоит. Они, походу, подумали, что это реально боевой лук, блин, и можно что-нибудь поймать на него. Классно. Смотрите, сидит. Я тут, значит, кушать сел. Вот последний кусочек колбаски. И это, смотрите, сидит. Ну, типа, просто села. Жулька, будешь колбаску? Не, типа, не хочу. А сама только что я дал, блин, кусочек съела. А вон я ей дал, короче, курицу. Ну, вареная курица. Дал ей, короче, не хочет есть. Смотрите, колбаса. Жулька, может будешь колбаску? Глянь какая. А колбаску будут, что говорит, а что бы и нет. Фу, блин, в песок, Жуля. Мы же, короче, на диету посадили. У нас две собаки. Одна овчарка, одна вот эта Жулька на работе. Мы их, короче, на диету, на кашу посадили. Так она что делала? Я ей даю кушать. Она берет, видимо, ну, если не хочет, короче, берет эту еду и бежит, закапывает, прячет по углам. Может, это тоже сейчас будет прятать. Смотрите, она ее собралась прятать. А ну, давайте проследим. Вот, смотрите, она не хочет, но она будет ее прятать. Видите? Ну, оп. Джуля, блин, скоро шашлык будет. Что ты прячешь, блин? Вот интересно, от кого она его спрятала. Как бы кроме меня тут никого нету. Я уже вижу, где этот кусочек. Глянь, как старается, блин. Нет, чтоб лапой закопать, она носом копает. Жуля, я ж вижу все. Так, друзья, продолжаем эксперимент. Кто видел в прошлом ролике, помнит, да? Что я, значит, растворял радиодетали. Вот что осталось. Там еще в фильтрах у меня золото. Вот. Кто не в курсе, вкратце расскажу. Короче, копал я металл. Ходил там, думал, монет или металл, что это накопать. И накопал платы, выкопал, советские. И все это, вспомнил, где-то в интернете видел, что с них можно золото добыть. Разобрал кое-какие там радиодетали. Вот, и решил эксперимент провести тут, на природе. Короче, у меня файлы закосячились, короче, пропали файлы. Не знаю, что с ними там, и не смог я их, короче, загрузить. Вот, и весь этот эксперимент, как я там эти радиодетали, вернее, запчасти с них уже позолоченные, показывал, как они выглядят. Короче, засыпал в эту банку, растворял их, заливал серной кислотой. Вот у меня серная кислота, вот аммиачная селитра. Я заливал серную кислоту сюда, ну вот как сейчас буду делать. Заливаю.
Надо растворить вот это вот, что осталось. Вот. Засыпаю, короче, аммиачную селитру сюда, и начинает металл растворяться, золото остается. Короче, все растворяется, медь, железо, там, олово, латунь, короче, ну все, короче, кроме золота. Вот. Золото, значит, всплывает, я его фильтрую, и на фильтрах остается все золото. Потом я это золото растворю, осажу и сплавлю. Ну, сегодня, наверное, не получится в этом выпуске, в этом ролике. Может быть, дома сплавлю, короче, покажу. Ну, осадить, я думаю, сегодня успею, завтра. Осажу, покажу, как оно все это выглядит. Вот, так что все, я сейчас ставлю, растворяю. До растворяю металл, останется только золото. И потом золото растворю, все это увидите. Так что смотрите, я переживал, что оно не получится. Я думал, может, это медь какая-то или латунь желтая. А нет, начало растворяться, и золото начало всплывать, короче. Там есть в прошлых роликах на фильтрах, я там показывал, короче, как это золото выглядит в растворе. Так что, если что, кто не видел, посмотрите, зайдите в прошлый ролик, позапрошлый. В прошлый, кажется, ролик. Вот, да, в прошлый ролик, последний, предпоследний, после, конечно, перед этим, получается, который. Там все будет. Все, ожидайте результата. Короче, друзья, смотрите, вот это вот золото. Короче, эксперимент у меня не получился. Ну как, получился, но в смысле на камеру не вышло. То у меня файлы испортились, то я, короче, снимал, блин, все трусилось, я куда-то в бок увел, там ничего не видно. Короче, доделывал я уже на складе у себя там на работе. Вот что получилось, смотрите. Вот это, короче, когда золото растворяется в кислоте, остается, его потом осаждают, вот это осадок получается. Ну, по-моему, хлорид золота. Точно не могу сказать. Короче, хлорид вообще, по идее, это в жидкости. Когда он растворился в кислоте, ну, не столь важно. Вот, короче, что получилось. Сейчас буду переплавлять и уже результат вам покажу, что вышло из этого эксперимента. Так что ждите. Друзья, ну вот что получилось. Моя рука и вот золотишко. Тут 3,5 грамма вышло. 3,45. Вот такая прикольная фигня вышла. Как вам эксперимент? Мне понравилось, гляньте. С ничего, блин, золота столько, гляньте. Офигенно, да? Класс. Так что, если что, пользуйтесь. У кого есть платы, берите, переплавляйте, вернее, растворяйте и выплавляйте.
друзья. Все, шашлычок готов. Один я снял, те пускай доходят, которые с кабачками и синенькими. Тут у меня огурчики, помидорчики. Шашлычок из свиной шеи. Вот мой супер соус. Представляете? Не думал, что буду соус делать, короче. Потом вспомнил, что у меня есть майонез, есть, короче, зелень и чеснок. И чеснокодавка. Я еще в прошлый раз покупал, хотел делать соус, короче, а сыр забыл купить. Короче, сюда надо еще сыр добавить плавленый, и вот такой соус будет. Кто еще не в курсе, я уже делал, это мой фирменный соус. Сейчас, короче, идем, берем кусочек шашлыка, Жульке несем. Жулечек, иди кушать. На доску я, короче, кинул. Там вон курица, блин, лежит, а не ест. Вон шашлык. Короче, пусть захочет, поест. Жулька, иди вон, глянь, я положил, Жуля. Жулька, 0 внимания. Ладно, все, друзья, приятного аппетита мне и тем, кто кушает. Я кушать. Друзья, слышите, как птички поют? Прикольно, да? Тут одна птичка есть, короче, поет так. Тю-тю-тю-тю. Ну, примерно, я не могу ее скопировать, конечно. Хочу ее, короче, посмотреть, походу, красивая птичка. Вот, сейчас буду ее, короче, искать. Она где-то здесь сидит, наверху, короче, и поет. Так что сейчас, если, короче, увижу, то сниму ее, короче, вам покажу. Только надо тихо, чтобы она не улетела. Где-то она здесь, короче. Ага. А вот, походу, вижу, походу. Ай-яй-яй-яй-яй. Ах ты гадина, блин. Друзья, блин. Это, блин, не птичка, я не знаю, кто это такая. Блин. Зараза, блин. Успел увидеть, блин, только вот такую вот маленькую жопу, блин. Ах ты гадина, я тебя найду. Фу. Блин. Друзья, ну сами видели, птичку не нашел. Зараза. Короче. Вон, спиннинги закинул еще с утра, уже 6 вечера, короче. Две поклевочки были такие, ну видно, что мелочуга, ничего. Короче, снасти у меня были кукуруза, бойлы. Если кто не в курсе, бойлы это шарики такие с ниточкой, из теста они. За эту ниточку цепляешь крючочком, короче, они там запах у них там разный. Рыба типа ведется хорошо, ничего, короче, не ведется. Сейчас закинул макушатник. Макуха с крючками, короче, кубики такие. Ничего тоже. Ну, я закинул где-то полчаса назад, может. Тишина пока. Хотя птичек ходил смотреть. Может, что-то и клювало, не знаю. Но птичка, зараза, блин, я ее найду, конечно. Я ее устрою, блин. Ладно. Короче, сейчас у меня такие планы. Закажу себе наггетсы сюда. Пусть доставляют, правильно? А что, блин? Что они там, блин, зря им деньги, что ли, платят? Шучу. Сейчас буду делать, короче, ножки наггетсы в казане. Когда-нибудь такое видели? Сейчас увидите. Давайте сейчас все покажу. Итак, нам, значит, короче, понадобится тарелка. Ножки маринованные куриные. 2 пакета. Чтобы туда высыпать сухари панировочные и манку. Почему пакеты? Потому что с этими с тарелками не рассчитал. Вот. Яйца. Ну, короче, с тарелками не рассчитал. В смысле, в пакеты буду засыпать сухари, манку. И туда буду ножки бросать, короче, обмакивать. Яйца. Черный перец и красный перец, чили острый перец. Короче, яйца сюда буду вбивать. Это засыпать и все это перемешивать. Короче, процесс посмотрите. Так, друзья. Смотрите, вот здесь яйца. Сюда я соль насыпал, я перепутал. Перец черный и красный надо сыпать в манку. Ну, либо в сухари, либо в манку. Я думаю, что в манку. Манку это я сам придумал. Вообще,
Мука должна быть, короче. Я решил с манкой сделать. Все, яйца взбиваем с солью вместе. Получится что-то, блин, прикольное, мне кажется. KFC отдыхает, по-моему, не? Итак, все смешано. Берем теперь ножку, обмакиваем в манке с этим, с перцами смешанными. Я думаю, прям вот так вот, да? Так будет лучше. Все, струхнули. Теперь смотрите, в яйцо ложим. Обмакнули в яйце, а теперь в панировочные сухари. Вот вам и наггетсы, блин. Вообще, блин, не отличишь. Короче, все, блин, эта фишка их не раскрыта. Так, друзья, ну вот наши наггетсы. Масло вроде как разогрелось, все. Думаю, достаточно будет. Ну что, начинаем закидывать. Смотрите. Ну чем вам не KFC, блин, ножка? Так, надо аккуратно. Ох. Не знаю, по сколько штук, может, столько хватит. Короче, где-то минут 10 надо ждать. Давайте эту партию вытащу, включусь, покажу вам, что получилось. Друзья, ну вот снял я первую партию, блин, подгорело, что ли, не могу понять. Будем пробовать сейчас. Да нет, вроде бы. Сейчас попробуем. Да, друзья, один в один KFC. Только чуть-чуть подгорело, надо раньше снимать. Я даже 10 минут не ждал. Короче, в одном видео я видел, парень говорил, где-то 7 минут надо делать. Слушайте, очень похоже. Курицу самой мариновал, лук, соль, короче, приправа для ножек и уксуса чуть-чуть яблочного. Первый раз у меня что-то пробую, что ни разу не делал, что-то хорошо получилось. Вот это я молодец. Ладно, друзья, все, я тогда отключаюсь. Эксперимент прошел на отлично. Так что, если что, пользуйтесь. Друзья, короче, что я придумал? Сейчас, короче, я в раскаленное масло воды налью. Посмотрим, как в интернете, что получится. Тут будет вспышка или нет. Смотрите внимательно. What the fuck? Вы это видели? Блин, ни хрена себе. Как телефон уцелел. Я, блин, метра на 4, наверное, отскочил. И то мне жар такой в лицо, блин, дал нафиг. Как будто, блин, цистерна с бензином взорвалась. Офигеть, вы видели это? Блин, не делайте так дома. Охренеть вообще. Друзья, я все, вон поляна, где я был. Короче, сейчас дождь пойдет, надо срочно уходить. Вчера, короче, я ночь не спал, приехал сюда. Думал, днем посплю, так и не удалось почему-то поспать, не смог уснуть. Вот. Ну и, короче, вечером уже, как перед тем, как, блин, страшные истории рассказывать, я вырубился.
Поэтому страшных историй не было и не будет в этом ролике. Короче, все, друзья, пока. Увидимся в следующем ролике.